сегодняшнем решении, мы так понимаем, что будет система лояльности введена, да? В какое-то время, расскажите, ну, смотрите, что никто значит. не скажет, какое время. После решения исполкома, которое было принято 6 числа, ну, как бы и активисты, которые были на исполнительном комитете, и просто обращение людей, говорят о том, что это услуга, понятно, что цена разовая растет, это вынужденная мера, пришла к тому, что ну, нужно делать эти экономические расчеты. В связи с тем, что это хозяйственная деятельность предприятия, мы поручили предприятиям провести расчеты, варианты, доложить исполкома для дальнейшего принятия решений. Нельзя сказать, займет это месяц, два или три. Это может занять и больше времени. Сейчас изучатся материалы, какие методологии применяются. Обратимся, действительно, я думаю, что в Академию городского хозяйства предприятия наши, чтобы изучить вот как это применяется, каким кем система рассчитывается, как учитывается количество средних поездок, где не электронного билета этого поможет. Ну, есть много факторов, это целая наука, но этим надо начать заниматься уже официально, и для того, чтобы собственно, это решение обязует фактически наше предприятие не придумывать, почему этого не сделать, а начать подготовку к этому. То есть правильно мы понимаем, чем больше будут платить за поездку, то есть пополнять карту, тем дешевле ну, имеется в виду, Нет, это. Смотрите, мы не знаем сейчас как. Есть как? разные абсолютно системы. Есть системы, когда если ты вносишь определенную сумму, у тебя есть какая-то скидка на разовую поездку. Есть системы, когда ты покупаешь месячный, декадный, полугодовой, годовой второй половину месяца, ну там как в Киеве, да, уже наверное, на первую половину месяца, а на второй люди, людей очень много, там да, командировочных, которые приезжают на две недели в Киев, они могут себе купить такой билет там, в начале месяца или в конце, да, во второй половине месяца. Ну и это я как примеры привожу, какие они будут. Я приводил на примеров примеры Лондона, но там на для того, чтобы разобраться в том, что там происходит. Это там, пять столбов шрифтом тарифов всевозможных, да, там по зонам, в этой зоне ездишь, пересекаешь зоны, сколько зон ты используешь, что-то ну, подобное вещей. Ну, как бы, где-то Ясно. И давайте... Давайте по вчера. Ну, ну, свет, пожалуйста. свет пролить очень легко, на самом деле. Давайте по пунктам. Первое. Это безопасность перевоза Она подразумевает под собой Регламентная работа, ремонты, всевозможные около этого стоящие вещи, оплата электроэнергии ⁇ это безопасность. Второе, чем мы занимаемся, это экономическая безопасность учреждения коммунальной собственности эти предприятия не могут работать уже в год. Все. Город не в состоянии их поддерживать. Вы сегодня слышали отчет о бюджете, когда переданных нам полномочий, это да, не подтвержденных компенсаторами из государственного бюджета, было почти на 3 миллиарда в прошлом году. Где-то эти деньги набрать? Предприятия не могут ну, ездить. В это приведет ну, к увеличению интервала движения, что на земном, что и в, так и в подземном если тариф останется старым. Третье. И, наверное, одно из важнейших. У меня нет сомнений, что это политические решения. Там нет никакой экономики. Был вопрос, за что прицепиться, за что укусить, по надуманным поводам подменяются понятия разъяснений государственного управления регуляторной политики, извиняюсь, которым законом предусмотрено ну, трактовать. В законе прописано, что они дают разъяснения к закону. У нас есть их разъяснение, что мы поступили правильно. Здесь решение совершенно другое. Но ну, это остается пускай на совести судей, которые приняли, судей, которые приняли данное решение. Но еще раз повторюсь, это чисто политические решения. К чему это приведет? Ну, мягко говоря, ни к чему хорошему. Провокации были уже сегодня. Разговоры о том, что вот немедленно исполнить решение суда. Во-первых, даже если бы мы признавали это решение суда таким, как есть, Хотя мы его не видели на самом деле. Мы видели только результативную часть. Но обоснования этого решения у нас нет. Его еще на руки никто не получил. Мы и результативную это в общем еще не имеем. Ну хорошо, она есть в интернете. То даже если очень захотеть, это невозможно выполнить сегодня на завтра. Сегодня на сегодня. Сегодня на послезавтра. Даже физически для электротранспорта заказать разовые билеты. Готовы ли типография их выпустить? Они производятся, но ну, в Харькове их не печатают. То есть это не, не, все нелегкие вопросы. Метрополитену нельзя ночью просто взять, переключиться. Подготовка к переходу тарифа проходит за несколько недель до того, готовя всю систему, ее перезагружают ночью, тестируют, готовят, готовят. Но для этого идет подготовка огромная, обслуживающего персонала и всех остальных. Но популизм не более того. Какие дальнейшие действия у Мы будем бороться за то, чтобы отстоять наши коммунальные предприятия. А о людях, которые там работают, никто не подумает, не хочет о том, что им необходимо повышать зарплату. У нас на сегодняшний день нехватка водителей в наземном электротранспорте под, под 40 до 50 процентов. И это связано в первую очередь с заработной платой. Людей на удерживают, они работают в Польше, где-то еще в Прибалтике, где угодно. И не обязательно в своей профессии. Мы должны людям показать, что им лучше оставаться дома. То есть будем подавать операцию? It's нет, it's операцию мы однозначно будем подавать, даже сомнений нет. Более того, мы сегодня, вероятно, все подадим операцию, но... Но... но пока что у нас, у нас не... технически даже нет возможности изменить То есть это вопрос даже не... Ну, я знаю, юридически это... но ну, технически это просто невозможно. Я не могу оторвать, да, внутри билетик и сказать, теперь он стоит 4, потому что он стоит 6. Нельзя продавать билеты, если 6 по 4, ну, как бы и обратную историю. Но... Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.